Для новин спорту мацнейшие самбисты Беларуси съехались у Барановича для уделу у традиционным турнира памяти двоечных Героя Советского Союза Сергея Грцовца. У кветок до помника герою Советского Союза Сергею Грицауцу распачался турнир, який ведет свою историю с 1971 года. На протягу 43 годов у Барановича съезжаются самбисты из всей Беларуси, как позмагаться за звание мацнейшего у споборництвах памяти славутого летчика. Турнир из года в года рос, в отдельные, в отдельные времена в нем участвовало 13 союзных республик из 15, плюс Москва и Ленинград. Очень яркие звезды были. Это Александр Федорова, Сан Саныч, Николай чемпион мира. Затем пошла плеяда уже белорусских чемпионов мира. Владимир Япринцев, теперешний председатель Белорусской Федерации, сам Байдзюдо. Он тоже стал мастером спорта на нашем турнире. До турниру памяти грыца уца самбисты за все до серьезно рыхтовались. У советские часы минавито йон попередничал головным споборництвам, чемпионату СССР, а в выпадку перемоги и сусветному першинству. Сегодня Йон дает махчимость отримать самый важный балл у двух необходных для присвоения звания майстер спорту Республики Беларусь. Я сам лично и многие граждане Беларуси благодарны городу Барановичу за то, что они организовали такой прекрасный турнир. Барановицкий турнир собрал около 200 спортсменов, представников у всех областей Беларуси и Минска. Целая плеяда самбистов представляла и Брещину. Сирот их Александр Круглик, який недавно вернулся с першинства свету сирот юнаков. За медали у Сеули смагались представники 31 страны. И барановицкий самбист сдолел завоевать бронзу. На европейском 3-4 а на мировом первый раз. Еще будет отбор на мир Европу. Хочу отобраться и поехать еще в мир Европу участвовать. У этом турнире у ваговой категории до 68 килограммов Александр соступил земляку, выпускнику профсоюзной спортивной школы, призеру первенства Европы этого года Ивану Тишкауцу. Уполненную перемогу отримал еще один выхованец этой школы Яуген Моисеев у вазе до 74 килограммов.